Всем привет, с вами снова Стас Майнкрафтович, и сегодня мы играем в Horror Metal. Ну, метель, в общем, если на русский. Я не знаю, что это особо за хоррор, но я думаю, довольно хороший, в принципе. Что тут в настройках? Ну, ладно, будем пока вот так играть. В общем, ну, что, начинаем игру. Пробуждение. Начать. Так. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня, и я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Вот, я специально помолчал, чтобы... В общем, специально помолчал, чтобы, как бы, ну, вы услышали саму сюжетку. Так, ну что, начнем. Так, нажимаем. Итак. Яркость бы увеличить все-таки. Так, пауза. Я хочу гамму увеличить, а то реально ничего не видно. Еще тем более я рядом с солнцем сижу и довольно-таки темно. Ага. Нужно выбираться отсюда. Так. Ну, я пару роликов видел, если честно, по этой игре, но я не особо вдавался в детали, поэтому я не знаю, как здесь проходить. Угу. Так. С чем можно взаимодействовать? Вот я даже не знаю. Ну, тут есть... Что-то тут есть, я не могу это прочитать. Так. Это гаечный ключ. Так. Ну, кирка, окей. Пароль. Панель управления выключена. Вот. Имя Алан. Возраст, ага, понятно. Ну, в принципе, если что, вы сами можете это прочитать, я думаю. Так. Думаю, взрослый уже. Ну, как сказать. Так. Меня зовут Макс, мне 23 года. Вчера вечером, ну, такого числа мне, если честно, лень называть его, меня похитили. И сегодня я проснулся уже в этой комнате. Какой-то сумасшедший маньяк закрыл меня в железную клетку и издевается надо мной. Очень холодно. Я хочу есть, пить и свалить отсюда поскорей. У меня получилось открыть клетку, пока маньяк ушел в другую часть дома. Я вылез из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти другой выход. Входная дверь заперта, но здесь есть еще... Но здесь еще есть дверь в ванную комнату. У меня получилось взломать терминал. Я смог открыть дверь в ванную комнату. Пароль — это год моего рождения. Совпадение или я играю в чью-то игру? В ванной комнате я нашел секретную комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку и иду пробовать поднять этот лифт. И на нем уже спуститься в какой-то тоннель. Уверен, там есть выход. Так. Ну, мы сейчас прочитали записку. Окей. Так, год рождения.
Выключено. Нет электричества, окей. Нет электричества. Провод. Ага, он ведет к этой двери. Понятно. А, во. Ага, не думаю, что мне стоит подходить к этому проводу. Там что-то есть. Да господи. Как это нажать? А, вот, все, можно отключить. Отмычка. Идеально. Но по канонам жанра у меня это навряд ли получится. Ага, может эту дверь? Дверь с электронным замком. А такая надежда была, ладно. Так, скобы для засова. Заперто с другой стороны. Понятно, окей. Ага. Так. Ага. Шкаф ПК закрыт на ключ и опломбирован. Пожарный шкаф, ключ за стеклом. Ага, огнетушитель. А вот огнетушитель там как раз таки и нет. При пожаре разбить стекло, взять ключ. Откройте шкаф ключом, возьмите огнетушитель. Выдерните чеку. Как у гранаты. Ладно. Ага, направьте сопло на огонь, нажмите рычаг. Ну, в принципе, классическая инструкция. Только что мне она даст? Веревка. Ее можно взять? Ну да, веревка. Ну, спасибо за информацию. Спасибо за информацию. Значит, ее нельзя взять. 14... Так, где тут было? 14 декабря 2013. Окей. Я могу это активировать еще раз. Дайте. Ага, вот. Оттуда обломлен провод, да? Ну, очевидно, что не лучшей идеей было трогать оголенный провод. Ладно. Так, надо это пропустить. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. Все. Так. Окей. Толкнуть. Отмыка. Отмычка. Нужно выбираться отсюда. Спасибо, Кэп. Так, окей. Тут оголенный провод. А что я могу с ним сделать? Ну, трогать его явно было плохой идеей. Ага, я где-то... Ну, да, действительно, метель. Да, я тут еще капитан очевидность. Так. Нужна ручка. А ручки-то нет как раз. А ручки-то как раз таки нет. Отмычка. А вот что я могу попытаться открыть? О, господи. Какой я тупой, вот честно. Ключ за стеклом. Спасибо, Кэп. Окей, мне это не пригодится. А вот веревка. Нет, она мне нужна. Надо ее. Вот, все. Вот, она мне пригодится как раз. Но разбить стекло и взять ключ. Спасибо. Но как разбить стекло и взять ключ? Можно мне сказать, как это сделать? Ключ за стеклом. Спасибо. Кэп, как всегда. Как всегда, очень полезные советы. Так, я пересяду. Так, в общем. Так,
коробки. Я сейчас кликаю буквально на все, что я вижу. Ну, веревка мне тут навряд ли как пригодится. Господи, серьезно. А можно провод взять, нет? Типа, его можно только, когда он оголен, взять, да? Да. Ну, понятно, короче, логика ясна. Я понял, кажется. Но как вот это активировать? Панель управления выключена, нет электричества. А как его подвести? Ага, оголенный провод. Обрыв провода, понятно. А можно веревку взять, но это перевязать, типа. Ну, я не понимаю. Может, я, конечно, тупой, вот честно. Либо, ну, допустим, сейчас вот это вот. Но что мне это дает? Господи, серьезно? Рукоять? Ага. Нужно чем-то скобы разбить, видимо. Да, их надо чем-то разбить. Но чем? Можно как-то, типа, не знаю, поживее? Ну, честно, я не понимаю, чем тут можно разбить? Огнетушителем. Ну, огнетушителя-то тут нет. И ключ за стеклом. Дверь-то как раз-таки не поддается. Вот честно, я не понимаю. Хотя мое видео это навряд ли кто-то и посмотрит. Смысл смотреть видео от школьника нам. Ну, в принципе, логика-то ясна. Так. Ну, этот активирован, понятно. Окей. Этот активирован. Так. Угу. Может, в нижних коробках что-то есть? Как всегда, ничего. Ну, я, по крайней мере, знаю, что сюда кто-то должен прийти, но там надо какие-то действия совершить. Стоп. Пожалуйста, только не говорите, что обрыв провода. А что это такое? Вот это что такое? Вот это что такое? Что это вот такое? Вот это. Это то, что я, короче, снял. Это календарь. Ключ за стеклом. Спасибо, Кэп. Так. А что мне делать с этим? Это паутина. Я могу взять паутину, хотя смысл? Мы же не в Майнкрафте, ладно. Ну, спасибо, да. Электричества нет. Вот честно, напишите, если вообще кто-то это посмотрит. Напишите, как это сделать. Я, конечно, могу найти ролики, но тогда интерес может пропасть, и будет уже не так интересно это проходить. Поэтому, вот кто реально это посмотрит, пожалуйста, напишите хоть кто-нибудь в комментариях, что дальше делать. Я, честно, не понимаю. Конечно, может, я тупой, но вот честно, не понимаю. Ладно, на этом мы можем, в принципе, я думаю, заканчивать, потому что... В общем, напишите в комментариях хоть кто-нибудь, пожалуйста, что делать дальше. Ладно, с вами был Стас Майнкрафтович, и всем удачи, и всем пока-пока!